Сегодня какое? Пятое? Да, сегодня пятая, час дня. Пятая часть дня, это значит то, что прямо сейчас состоится битва сборщиков. Легендарно. Да, у нас, Вот это. у нас Сережа вместе с Женей фигачили, собрали комп вон тот вот. Вот. Да. Ой-ой-ой, это Лига Чемпионов. Я опаздываю по всем вообще фронтам. У меня до сих пор не может запуститься КС, которая у нас в этой битве должна быть. Вот мой комп собранный. И результат вы уже на основном канале узнаете через там, как ребята ролик домонтируют. Ну, через пару денечков, наверное. Это будет интересно. Но сейчас Серый. Пока мы еще не знаем, кто из нас выиграл, кто проиграл. 50 на 50 шанс. Непонятно вообще. Ну как, у тебя уже как минимум, если я сейчас КС не запустится, как минимум балл у тебя уже есть. Да, но А еще два балла. Вызывай меня на этот бой. Какое у тебя сейчас ощущение перед тем, как сейчас все решится? Я на самом деле спокоен, Но есть нюанс. я эти нюансы постараюсь предоставить. Собака на меня с КС не запускает. Ну все, ладно, это фиаско. Это просто какое-то фиаско. Так, ладно, последний я проверю SSD-шку, хорошо? Вот, и все. То есть у меня не хочет запускаться КС, которая должна запускаться для проверки битвы. И время уже как бы все. Но мне сейчас еще разрешили проверить кстати, подключение. Да. Я тоже волновался, так как у меня с SSD есть маленький тоже нюанс. Я волновался, что Да, у меня с не SSD, запустится. в общем-то, никаких проблем быть особо не должно. Но вот имеем, что имеем. Угу. Ладно, трешак. Но это вы увидите уже все в отдельном ролике. Хорошо, я радуюсь победе. Да, битва сборщиков у нас, ну, в кавычках прошла. Сейчас еще остается у нас третий, получается, критерий, запуск в игре. И интрига сохраняется. Кто же победил? Просто Невероятно. Кто выиграл? Напишите в комментах, кто выиграл. Сережа, который вызвал меня на бой, либо Даня, который отстаивал этот позишн. Сейчас проверим. Взгляните, друзья, на Саньку, нашего красавца. Он сделал очень хорошее дело. Я как-то в ролике показывал про благотворительный ноут, который нужно будет восстанавливать. Нашел ему нового хозяина, и вот теперь он выглядит так. Из-за того, что сделано, у него была поломана вот здесь часть корпуса, которая верхняя. Вот эта часть была, пополам фактически разбиралась. Да, вообще в идеале получается сейчас. Да, получилось в идеале. Естественно, у него матрица была в не лучшем состоянии, она в инверсии была. И скажи, пожалуйста, он полностью функциональный? Да. То есть полностью. Я его там до конца там не гонял, но посмотрел. Даже покажи состояние аккумулятора. Зайди в эту. и 960 ямка определилась. Да. Это i7 5700 По-моему, HQ. Филипп его настраивал. Нет, это, кстати, моя система. Моя система, да, но класс. Вот такой вот благотворительный ноутбучик поедет девочке, вот, которая, к сожалению, да, не имеет там возможности. Крышка отрегулирована, потому что, была в таком очень зажатом Согласись, этот Apache прям кайфовая вещь. Да, очень он приятно очень смотрится. прям послужит, неплохой аппарат. Да, и параметры прям 8-подточник. Супер. Ну, Санька сделал добра. Вот сюда. У нас тут есть электропитание. Вот что мы ему сделали. Вот нашли батареечку 10% износ. Вообще класс. То есть отключаем, все у нас То делает. есть полностью готовый агрегат. Вот такая вот красота. Это да, то есть кто-то прислал его разбитым, Санька приложил красоту мастерства, и это теперь полностью целый аппарат. Вот посмотри, как функционирует сама крышечка. Она у него как в заводских параметрах, то есть везде останавливается в любом положении. Это приятно. Такие ноутбуки сейчас там стоят а-ля 30-40 тысяч рублей, надо понимать. Поэтому имеет очень место быть. Все, супер, я безумно рад. Все, тестируется и отправляется. Тут у нас еще, взгляните, наш самый верный подписчик Женя. Жень, что ты тут набрал хорошего, расскажи. Будет сборочку собирать. Самое лучшее это вот, видишь. Да, кстати, вон футболочка PVPC-шная. Женьку презентовали. А Женя у нас взял, сказал, соберу хороший комп. Ryzen 5 2600. Баушечка, но зато какая. Посмотри, какая видюха. 1070 MSI Gaming X. Просто красотища. Вот за такую, называется, можно прям душу продать было в свое время. И до сих пор она актуальна. Еще как. Ну и две планочки оперативочки. Еще и с подсветкой. Красота. Ну, Жень, комп у тебя будет прям солидно. Это как раз бюджетик в районе 30-очки плюс-минус. Прям идеальный комп, я скажу. Смотрите, друзья, еще какую красивую штуку хочу вам показать. Тестовые стенды приехали, а-ля наши фирменные в цвете, да еще и с логотипчиками. Оцените внимание. У нас есть под микро, есть под полноценный стандарт ATX. Значит, Happy PC с сердечком, с логотипчиком HPC, Happy PC, что логично. Что они себя представляют? Это вот такие вот металлические приблуды для тестовых стендов. То есть, по сути, это и есть такой тестовый стенд. Вот как они выглядят. Тут у меня 3 штуки полноценные. То есть, если мы просто уберем именно по размеру, посмотрим. Здесь под полноценную мать, здесь под микро.
есть очень удобная вещь. То есть внутрь крепится у нас блочок, все туда прячется, и у тебя материнская плата, вот в данном случае, как здесь, уже полностью тестовый стенд готовый, с отдельной кнопочкой, выводом, с креплением тоже. Вам посмотреть, оно стоит, тестируется. То есть супер удобные вещи, поэтому кто вдруг что-то подобное себе хочет, можете вообще смело там нам написать. Я могу сориентировать, сколько такие штучки стоят. Но по факту прям мне очень нравится. Они могут идти, они как горизонтально лежат, то есть в лежачем положении. И если вам, допустим, нужно тестировать вертикально, тоже полный комплект для того, чтобы эта штука поставилась вот так, и видеокарта так крепилась. То есть своего рода просто открытый корпус для удобного тестирования вещей. И мне нравится. Тебе, Карин, что думаешь? Вообще отлично. Прикольно, по-моему. Да, мне тоже. Так что погоняю, потестирую, еще потом свое мнение скажу. Но выглядит очень симпатично, особенно в нашем стиле, ну и приятно. Видишь, да? Happy PC-шная такая штука. Сердечко Да, приятно. кайф, вообще кайф. Из интересных моментов еще приехал Доктор Power 3. На него я, наверное, хочу снять отдельный мини-обзорчик какой-нибудь. Я долго ждал. Их не так много где можно взять. Но вещь, которая есть, имеет 12 свечей Power, то есть тестер блоков питания. И прям показывает, сколько у тебя потребления по нему идет. Абсолютно новенький. Распечатаем, наверное, отдельно. Засниму для тех, кто что-то подобное себе тоже хочет заказать. И очень интересно будет на этот счет посмотреть. Все. Царапина наделала делов. Денчика тоже сейчас подзаснимем, прям на приемочке. Расскажи, Денчик, что тебе интересно? Да принесли, похоже, по факту такой, я не знаю, в этот же видос ты будешь вкладывать или в следующий? Да нет, это я ну, просто это вообще... просто, ну, в общем, принесли системник вот в таком вот фросте, не запускается. То есть у сестры там все запускалось, как говорит человек, а к нему домой пришел, ничего не запускается. Я не знаю, к сожалению, что с ней происходило, но, во-первых, вот здесь было, ну, то есть вот эти 4 контакта были не задействованы, то есть, ну, наверх, понял, на один было смещено. Питание процесса не дощелкнуто, этот вообще был выключенный. То есть, ну, видимо, что-то пытались сделать, но что-то, видимо, пошло не так. Суть в чем? Суть в том, что у нас нет инициализации. Провод статично греется, никакой нормального запуска нет. Пробовали другой провод, пробовали другую оперативу, пробовали другую видеокарту, откидывали SSD-шки, полностью на столе запускали, ничего. И есть подозрение на вот эту вот, видишь, она прям идет и вниз пошла. То есть спокойно может быть, и она вот прям по дорогам идет. Ну, это надо под микроскопом посмотреть, да, вполне может быть. Миша посмотрел, ну, то есть мы зашили сюда BIOS, попробовали, ничего это не помогло. Миша посмотрел и говорит, что есть подозрения на нижние, на какие-то, но, опять же, это мы, к сожалению, не можем полноценно увидеть. Понятно. В общем, у тебя М4 на приемке. Да. Говорят, ты как к ним относишься? Да, нормально, на самом деле. Для меня что одни, что другие, что там 775, в принципе, не имеет значения. А у самого дома, небось, хороший комп? Рассказывай, что у тебя дома за комп? 13500, Ого! 4070 Ti. Ого! Поэтому ты себя чувствуешь уверенно по жизни. Да, 32 гигабайта оперативной памяти, там еще что-то. Полегче. Еще и DDR5, небось? Нет, DDR4. Слава богу, как тут это, по старинке Я пошел. просто столько по DDR5 уже в гарантии решил, что не хочу туда просто, в эту сферу заходить. Понятно. В общем, у Денчика рабочая атмосфера. Вот тут, опять же, да, либо пытаться разбираться с матерью, либо просто закинуть совершенно другую новую мать. Быстренько, они, благо, недорогие сейчас относительно. И уже радоваться дальше. Вся остальная системка живая. Ну и под концовочку сегодняшнего видео небольшого про жизнь нашей мастерской оцените. Вот проблема. RTX 4090, Game Rock, да, Omni Black, красивая такая, топовая видеокарта. И в нагрузке просто жесть. Послушайте, как пищат дросели. То есть у человека ничего не пищало. Пришел с ремонтом выгревшего 12 свеч Power. 12 свеч Power заменили. Но вот пришел и говорит, раньше так не пищало. И что с этим делать? Это прям настоящая боль. Потому что что там произошло, когда этот 12 свеч Power сгорел, можно лишь предполагать. Не будешь же ты все это сейчас катушки там по питанию менять на равном деле. Но лечится это все, ну как, это не лечится, конечно, это так. Вот прям можно послушать. Вот сейчас она так в нагрузке пищит. Опа, все. Power Limit сбросили. Она, конечно, сразу стала менее производительная, но писк просто пропал. Ну, остался, но не такой громкий. Вообще теперь тихо. А теперь на полную катушку.
Да, черканите у кого 4090 Omni Black, насколько она пищит у вас под нагрузкой, чтобы понимать, ну, вот что с этой видюхой делать. Только, не знаю, там пытаться андервольтить, как-то сбросить немножко напряга с нее, чтобы она потише пищала. Ну, конечно, боль, когда у тебя такая видюха за несколько сотен тысяч рублей, которая у тебя низкочастотно свистит. Вот сейчас экспериментирую с оптимальными настройками, чтобы все-таки не так сильно было напряженно. Ну, из еще моментов таких, это не пугайтесь, все нормально. У нас в Воронежскую мастерскую, если что требуется, друзья, инженер. Ссылочку я ставлю в описании на форму. Обязательно тоже перейдите в нашем телеграмчике. Есть постик небольшой. Если вдруг вы из Воронежа и знаете, что такое инженер по ремонту ноутбуков, компьютеров, но в основном, конечно, это по типу ноутбуков, там, видеокарт, компьютеров, материнских плат, понимание, то смело по этой форме в описании к ролику перейдите, заполните, и вот, возможно, станете нашим инженером в воронежском филиале. Вот, ребятам там инженер сейчас необходим. Так что имейте в виду, кто вдруг в этой теме крутится и заинтересован. На этом все. Сегодня у нас 6 марта. У нас пипец просто теплынь. Сейчас покажу. Ох, просто жара на улице. И все, настроение уже максимально весеннее. Поэтому побольше вам теплых улыбок. До встречи.